Корпуса стальных печей, как правило, делают двойными или даже тройными. Получается так, что корпуса стальных печей нагреваются значительно меньше, чем корпуса чугунных печей. И если сравнить в абсолютных значениях, то это где-то 300 градусов на чугуне и 100 градусов на стали. Разница в 3 раза. 100 градусов это, конечно, все еще достаточно высокая температура, но тем не менее, если вы дотронетесь до горящего камина, это не будет стопроцентным ожогом, это, соответственно, будет просто горячая поверхность, от которой вы спокойно уберете руку, и никаких проблем не возникнет. Таким образом, мы можем с уверенностью говорить о том, что сталь в целом безопаснее,